Всем доброго дня! В сегодняшнем видео я хочу показывать замену ступицы на автомобиле Toyota Corolla 2020 года выпуска. Вот сам эта деталь, ступица. Конечно, он не оригинальный, китайского производства. В принципе, владелец автомобиля принес эту деталь, и мы будем заменить. А вот как это делать, посмотрите в моем видео. Вот там я показываю какой-то код на этой детали. Одним словом, приступаем к работе. Сначала я смазываю вокруг тормозного диска, он сидит на ступице, а также гайку, который держит шрус. Чтобы снять тормозной диск, на диске есть специальные такие нарезные резьбы под болты номер 8. Ставим болты и равномерно затягивая их, снимаем тормозной диск. Перед этим я отогнул край гайки, который держит шрус. И теперь можно эту гайку открутить. Гайка под номер 30, но нужно иметь многогранник, то есть головка должен иметь многогранники. Снимаем гайковерта. Если он очень туго сидит, эта гайка, нужно использовать вороток сначала, а после этого уже снять гайковертом. Вот я проверил, шрус плотно сидит в ступице, ржавчина там села, и брызгаем ВДшкой и немножко ждем. А тем временем снимаем передний суппорт, здесь болты под номер 14, откручиваем эти болты. Снимаем суппорт, после этого снимаем колодки передние. Также вешаем на крючке суппорт, чтобы он не болтался и не было натяган на тормозной шланг. После этого снимаем скобу, на котором сидит суппорт. И вместе с скобой, как вы видите, снимается и тормозной диск. После этого, несколькими ударами молотка снимаем шрус изнутри ступицы. После этого откручиваем две гайки и один болт, который держит переднюю шаровую. Отсоединяем шаровую от рычага или рогатки по-другому. Также я советую открутить переднюю стабилизаторную стойку, то есть ее верхнюю часть, чтобы не было натяга. Поворачиваем руль полностью налево и снимаем шрус из ступицы. Сняли шрус. Теперь уже есть полный подход к 3 болтам, которым затягивается в кулаке ступица. Также вы видите датчик АБС. На всякий случай я снимаю этот датчик. Если он туго сидит внутри кулака, то в принципе можно и этот датчик не снимать.
В нашем случае он легко вышел, наверное, сказывается возраст машины, всего-навсего 3 года, не успел еще ржаветь и покрыться накипом этот датчик. Теперь вот снимаем 3 болта, которые держатся ступица кулаке, гайки под номер 19. В принципе, после снятия этих болтов ступица должен свободно выходить. Однако в нашем случае ржавчина так села на ступицу, что пришлось немножко поработать в кавычках молотком. Конечно, без ВДшки здесь тоже не обойтись. Вот вы видите, мы так обильно смазываем вокруг ступицы и начинаем молотком выбивать ступицу из кулака. Но, в принципе, ступицу меняем, так что такие удары, которые могут испортить сам подшипник внутри ступицы, нам не страшен, потому что все равно будем заменить на новое. Нужно, так сказать, равномерно с обоих сторон наносить удары, чтобы ступица вышла из своего места. Так, вот ступицу сняли, вот вы видите, какая ржавчина сидит внутри кулака. Вот ступица старая. А вот новый, который вот будем поставить на место старой. Но перед этим нужно обрабатывать внутрь кулака, где будет сидеть ступица, нулевочным наждачной бумагой. Теперь подготавливаем все болты и гайки, смазываем, очищаем, чтобы легче было их закрутить. И ставим ступицу. Ступица крепится вместе вот этим защитником, то есть жестяной такой защитник, который оберегает тормозной диск от воды. Также он направляет воздух для охлаждения. Вот этот защитник затягивается тем же вот этими 3 болтами. Наживляем вот эти 3 болта. Также очищаем болты шарового. После этого доводим до конца вот эти болты. Затягиваем гайковертом. Также ставим датчик АБС. Вот болт под номер, то есть под ключ номер 10. Сам болт 6 миллиметров. После затягивания гайковертом, воротком окончательно затягиваем на 40, то есть на 90 градусов. Смазываем передний шрус и ставим ступицу. Ставим также гайку. Так,
Вот вы видите, свободный шрус ходит внутри ступицы. Теперь затягиваем эту гайку. При окончательном затягивании нужно согнуть немножко вот край этой гайки внутрь для страховки, чтобы он не открутился. Хотя я не помню вот такого случая, что гайка открутилась при езде автомобиля. Так, ставим шаровую на место, то есть на рычаг. Затягиваем 2 гайки и 1 болт. Проверяем опять же воротком. Ставим тормозной диск и скобу, на котором будет сидеть ступица. После этого будем ставить тормозные колодки. Кстати, эти болты под номер 17. Постарайтесь, чтобы поставить вот по сторонам те колодки, которые стояли прежде. Ну, по меткам можно там догадаться. Круглый, значит, с внутренней стороны колодка сидит, а другая уже с внешней стороны. Это делается для того, чтобы не было проблемы в тормозах. Ставим такую отвертку или подходящий такой то есть инструмент, и окончательно затягиваем переднюю гайку. Вот загнули немножко внутрь, вверх этой гайки к ступи, то есть к шрусу, конец шрусу. Ставим стабилизаторную стойку. И, в принципе, можно считать, что работу вы закончили. Ну, в принципе, все. Всем желаю удачи. Пока.